Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. И сегодня я предлагаю связать вот такую очаровательную кайму для полотенца. Ну, конечно же, ее можно пришивать не только к полотенчику, также можно использовать как бордюр на полке, на подол платья. Но я думаю, каждая мастерица найдет применение такой интересной и красивой каймы, тесьмы. Я связала пока на один край полотенца, сейчас делаю вторую такую же полосочку и сразу пришью на швейной машине к краю полотенца. Вязать ее очень просто, легко. Давайте рассмотрим ее поближе. Она какая-то немножечко асимметричная, край у нее, поэтому вязать ее интересно, увлекательно. Ничего сложного здесь нет, в этом видео мы с вами все подробно разберем. Если вам нравится такая кайма, поставьте большой пальчик вверх, мне будет очень приятно. Не забывайте подписываться на канал, если вы еще не подписаны, и ставить колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Если вам нравится вязать со мной кайму, пишите в комментариях, и я буду подбирать наиболее интересные образцы такой тесьмы разной, на свой вкус и цвет. И буду делиться с вами своими поделками, вязалочками. Ширина такой каймы у меня получилась 9 сантиметров. Ну а длина это уже вяжем на свой размер. У меня 50 сантиметров. Вот. Это ширина полотенца. Очень красивая кайма. Ну давайте приступим. Я хочу связать тесьму вот для этих полотенца. У меня набор, комплект. Это 100% хлопок, поэтому нитки беру также хлопковые. Это лилия кировская. Они очень подходят по цвету. Не белые и не слишком желтые. Мне кажется, один в один. Такой молочный цвет. Крючок буду использовать 1,25. Это мой любимый крючок. Вы выбираете свои нитки, которые вам больше подходят, и номер крючка соответствующий. Итак, делаем начальную петлю. Набираем цепочку из 24 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Набрали цепочку и вяжем первый ряд. Делаем накид и в седьмую петлю от крючка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В седьмую провязываем 2 столбика с накидом. Первый столбик с накидом, накид, и сюда же в эту петлю провязываем второй столбик с 2 накидами. Далее 2 воздушные петли, арочка 1, 2, накид, и в следующую воздушную петлю по цепочке провязываем столбик с накидом первый, и сюда же второй столбик с накидом. У нас получается такая ракушка: 2 столбика в одну петлю, 2 столбика в другую. Далее 3 воздушные петли, 1, 2, 3, пропускаем 4 петли воздушные, 1, 2, 3, 4, и в следующие 5 провязываем по столбику без накида. 1, в следующую воздушную петлю второй столбик без накида, в следующую петлю третий,
4 и 5. 3 воздушные петли, 1, 2, 3, накид, пропускаем 4, 1, 2, 3, 4, и в следующую петлю провязываем 2 столбика с накидом. Первый, второй, 2 воздушные петли, арочка, 1, 2, и в следующую воздушную петлю, в начальную, провязываем 2 столбика с накидом. Так. Первый ряд у нас готов. Вяжем второй ряд. Набираем цепочку из 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем. Арки у нас смотрят вверх. И в первую арку из 2 воздушных провязываем 2 столбика с накидом. Делаем такую же ракушечку. Далее 2 воздушные петли, арка, 1, 2. И сюда же в эту арку провязываем еще 2 столбика с накидом. Вот эта комбинация у нас будет на всем протяжении нашей тесьмы. Вот так. По бокам петелечки. Далее 3 воздушные петли, 1, 2, 3. И в следующие 5 столбиков без накида провязываем по столбику без накида. И также получится 5 столбиков. 1, следующий 2, далее 3, 4 и 5. В последний столбик. Провязали. Далее 3 воздушные петли, 1, 2, 3. И в арочку из 2 воздушных провязываем такую же ракушку. 2 столбика с накидом, 2 воздушные петли и еще 2 столбика с накидом сюда же в эту арку. Далее 6 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем. И в арку из 2 воздушных петель провязываем такую же комбинацию из 4 столбиков. 2 столбика с накидом, 2 воздушные петли и еще 2 столбика с накидом сюда же, в эту же арку. Вот такая цепочка у нас будет по всей длине тесьмы. Далее набираем 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. И в следующие 5 столбиков без накида провязываем по столбику без накида. 3, 4 и 5. Четыре воздушные. 1, 2, 3, 4. Накид. И в следующую арку из 2 петель провязываем такую же ракушку. 2 столбика с накидом, 2 воздушные петли и еще 2 столбика с накидом сюда же в эту арку. Сейчас начнем, а потом уже будет до автоматизма. Вяжем и вяжем такую тесемочку. Так, далее 6 воздушных. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Разворачиваем и вяжем ракушку. Провязали 2 столбика с накидом, 2 воздушные и еще 2 столбика с накидом сюда же, в эту арку из 2 воздушных петель. Так, далее идут уже 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Делаем 4 накида. 1, 2, 3, 4. Пропускаем первый столбик без накида и во второй провязываем столбик с 4 накидами. Закрываем попарно все петли на крючке. Провязали 1 воздушная петля арочка и снова делаем 4 накида, пропускаем столбик без накида и в следующий, в 4-й, вяжем столбик с 4 накидами. Провязали. Далее 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И в арку на ракушке провязываем такую же ракушечку из 4 столбиков. Посередине арка из 2 воздушных петель. Провязали. Далее 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем. Вяжем ракушку в серединку ракушки предыдущего ряда. Это у нас уже должно быть на автомате. Три воздушные. 1, 2, 3. Столбик без накида вяжем перед столбиком с 4 накидами, вот в арочку ближе к левому уголочку. Теперь столбик без накида в следующий столбик с 4 накидами, в следующую арку из 1 воздушной петли между 2 столбиков провязываем столбик без накида, теперь в столбик с 4 накидами и в следующую арку ближе к правому уголочку. Вот 5 столбиков провязали. 1 перед столбиком, в столбик, в серединку между столбиками, в следующий столбик и после него. 3 воздушные. 1, 2, 3. Вяжем ракушку в серединку следующей ракушечки. И теперь мы провязываем узор. Вот мы провязали первый ряд столбиков без накида. И сейчас у нас уже пойдет боковушка. Будем ее как бы наращивать сюда, в эту сторону. Итак, 2 воздушные петли еще делаем. И теперь вот в эту арку из 6 петель, вот у нас боковая арочка, в нее вот провязываем 2 столбика с накидом. Две воздушные петли еще 1, 2, и сюда же в эту арку вяжем еще 2 столбика с накидом. Так, вот тут я не закрыла до конца. Угу.
Вот так у нас получается. У нас как бы сбоку получается такая же ракушка. Далее 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем. Накид. В первую арку из 2 воздушных провязываем 2 столбика с накидом. 2 воздушные, 1, 2. В следующую арку из 2 воздушных петель провязываем 2 столбика с накидом, 2 воздушные, а в следующую арку, в серединку ракушки, провязываем ракушку из 4 столбиков. Посередине арочка из 2 воздушных петель. Сейчас рисунок немножко прояснится, и потом уже будет видно, куда, с какой стороны, что мы вывязываем. Провязали ракушку. Далее 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И в следующие 5 столбиков без накида провязываем по столбику без накида. У нас в каждом раппорте получается по 3 ряда столбиков без накида. Мы сейчас вяжем второй ряд столбиков без накида. 2, 3, 4 и 5. Три воздушные петли. 1, 2, 3. Вяжем ракушку в середину ракушки, подарочку. Шесть воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем. Эта сторона тесьмы у нас будет пока только состоять из петель, вот из 6 воздушных. Потом мы уже будем обвязывать. Сейчас пока вяжем, у нас такие петельки без вот такого навязывания. Здесь край ровный у нас идет. Так, вяжем ракушку. И сейчас у нас идет арочка из 4 воздушных петель. Итак, мы делаем 3 воздушные, здесь 3 воздушные, а теперь по 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4 и снова 5 столбиков. Это у нас уже третий ряд столбиков без накида. Мы с вами еще раз провяжем несколько рядов вместе раппортов, пока не запомним полностью рисунок. Провязали 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. Ракушка. Далее, так, что у нас тут идет теперь? 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот так у нас пока выглядит наш узор. Разворачиваем. Вяжем ракушечку. Так, 3, 4 столбик с накидом сюда же. Ракушка готова. И теперь у нас такой же ряд, вот как мы вязали столбики с 4 накидами, в котором 5 воздушных петель набираем. 1, 2,
3, 4, 5. Наш раппорт состоит из 4 рядов в высоту. 3 ряда это у нас здесь столбики без накидов, а 4-й ряд идут столбики с 4 накидами. И потом повторяется. Арки у нас идут в 2 рядах по 3 воздушные петли, 4 воздушные петли и потом 5 воздушных. Делаем 4 накида, пропускаем первый столбик, в следующий столбик с 4 накидами, одна воздушная и еще один столбик с 4 накидами через один пропустили, в следующий столбик с 4 накидами, 5 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, ракушка в арку на ракушке, шесть воздушных петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем, вяжем ракушечку, две воздушные, третий, четвертый, провязали. Теперь у нас идут 3 воздушные петли арка, 1, 2, 3, и также вяжем 5 столбиков. Как мы помним, первый столбик в арку в левый уголочек, второй столбик в столбик, третий столбик между столбиками в арочку, четвертый в столбик с 4 накидами и 5 столбик в следующую арку, ближе к правому уголочку. Вот так. 3 воздушные, 1, 2, 3 и ракушечка. Вот так. Провязали. Далее 6 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, разворачиваем, ракушка, снова 3 воздушные, 1, 2, 3, вяжем так 5 столбиков без накида. Это у нас уже второй столбик, второй ряд столбиками без накида. Три воздушные и ракушка. Шесть воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваем и вяжем ракушечку.
Сейчас мы будем делать третий ряд столбиков без накида, поэтому у нас здесь арки из 4 воздушных. 1, 2, 3, 4. 5 столбиков без накида. Четыре воздушные, ракушка, и теперь внимание, по этому краю мы делаем вот такие фестончики. Вот сейчас у нас 2 петли свободные, поэтому мы будем сейчас вывязывать сюда следующий фестончик. Они у нас идут также синхронно. Довязали 2 петли, начинаем вязать следующий. Потом также возвращаемся, вяжем. Как только 2 петли, значит пора сюда прикреплять. И у нас получается, что одна арочка из 6 воздушных петель пока будет оставаться свободной. Мы ее потом будем обвязывать, когда будем делать полностью обвязку. Итак, 2 воздушные. И в следующую арку вяжем также ракушечку. 2 столбика с накидом. 2 воздушные. И еще 2 столбика с накидом сюда же, в эту арку. Шесть воздушных петель. Разворачиваем. 2 столбика вот в эту арочку из 2 воздушных петель. Две воздушные. В следующую арку 2 столбика с накидом. Две воздушные. И теперь в серединку ракушки провязываем такую же ракушечку. Вот, провязали второй фестончик. Так. Далее у нас идут столбики с 4 накидами. Значит, мы делаем арку из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Делаем 4 накида. Первый столбик пропускаем, во второй провязываем столбик с 4 накидами. Одна воздушная. Сделали 4 накида, пропускаем и в 4-й столбик с 4 накидами. Пять воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И в серединку ракушки провязываем такую же ракушечку. Вот так. Далее 6 воздушных разворачиваем и продолжаем вязать по рисунку. Все, мне кажется, уже рисунок очевиден. Все хорошо тут уже явно прорисовано. Вяжем так до нужной длины на ширину нашего полотенца. Когда свяжем нужную длину тесьмы, мы встретимся, провяжем вот этот край, который будет пришиваться
к изделию и обвяжем фестончики. Итак, вяжем до нужной длины и встречаемся. Итак, мы провязали первую часть нашей тесьмы. Вот по размеру она от края. Измеряем по длине вот этой косички из ракушечек. Сильно ее не натягиваем, потому что в процессе использования изделия она же у нас не будет такая постоянно вытянутая, а будет в свободном, спокойном состоянии. Вот такой размер. Итак, далее, что нам нужно сделать? Мы с вами закончили. Вот у нас ровный край, на этой стороне фестончики. Вот наша петля. У меня получилось симметрично два краешка. Так хорошо и ложится. Но если будет и на другом ряду, ничего страшного. Заканчиваем ряд на стороне, где у нас нет фестонов. Так, вот провязали последнюю ракушку. И теперь обвязываем по ровному краю. Здесь мы будем с этой стороны пришивать к полотенцу. Итак, делаем 3 воздушные петли подъема. 1, 2, 3. Это начальный столбик с накидом. 5 воздушных петель, арочка. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. И в следующую арку провязываем столбик с накидом. Арочка из 6 воздушных. Снова 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В следующую арку из 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с накидом в следующую арку. Так, продолжаем вязать до конца, точнее до начала нашей тесемки. Провязываем самостоятельно. Вот что у нас получается. Мы собрали все арки, провязали последний столбик с накидом в арку из 6 воздушных, угловую, и вяжем второй ряд вот этой кромки. Также делаем 3 воздушные петли. 1, 2, 3, начальный столбик с накидом, разворачиваем, еще 1 воздушная петля, и теперь в арку нам нужно провязать 2 столбика с накидом. Можно вязать под арку, крючок вставлять, можно во вторую петлю и в 4-ю будем провязывать, чтобы столбики ложились ровненько. Так работа будет аккуратнее. 1 воздушная петля, пропускаем петлю и в следующую столбик с накидом. 1 воздушная, теперь столбик с накидом в следующий столбик. 1 воздушная, пропускаем петлю, в следующую воздушную петельку провязываем столбик с накидом, 1 воздушная, пропускаем в следующую столбик с накидом, 1 воздушная, и теперь столбик в столбик. Так на каждой арке у нас по 2 столбика с накидом и столбик провязываем в каждый столбик с накидом. Между ними всеми по 1 воздушной петли арочки. Так, вяжем до конца ряда. Вот, обвязали этот край тесьмы. Столбики у нас аккуратненькие, ровненькие. И в конце также у нас столбик с накидом в начальный столбик, в 3-ю воздушную петлю подъема. Все. Здесь мы ниточку закрепляем.
Отрезаем. Если будете пришивать этой ниткой, то можно оставить подлиннее кончик. Но я потом тесьму пристрочу на машинке, поэтому спрячу хвостик, и он не будет заметен. Так, сейчас будем обвязывать вторую сторону нашей тесьмы. Переворачиваем и присоединяем ниточку к арке из 6 воздушных петель. Так, готово. И вяжем первый ряд обвязочки. Здесь также у нас будет 2 рядочка. Давайте сделаем столбик без накида сюда же, в эту арку. Хвостик мы также закрепляем и обвязываем. Потом мы его спрячем. Далее 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далее накид. И в следующую арку из 6 воздушных, в которой мы провязывали вот дополнительную ракушку, делаем 2 столбика с накидом. Первый накид, и сюда же второй столбик с накидом. Мы как бы доделываем вот этот цветочек на фестоне. Снова 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. И в следующую арку из 6 воздушных провязываем столбик с накидом. 5 воздушных. Все арки из 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Делаем 2 накида. И сюда же в эту арку провязываем столбик с 2 накидами. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В эту же арку провязываем столбик с 1 накидом. Это уголок нашего фестончика. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Спускаемся вниз. Вот у нас 2 столбика с накидом. И в следующую арку столбик без накида. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаем арку из 2 петель и в следующую арку большую, вот она у нас между фестончиков, провязываем столбик без накида. Давайте еще раз обвяжем. Все, мы провязали. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В следующую арочку, откуда у нас выходит дополнительная ракушка, вяжем 2 столбика с накидом. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. В следующую арку из 6 воздушных столбик с накидом. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с 2 накидами. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик с 1 накидом сюда же в эту арку. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаем 2 столбика с накидом в следующую арочку из 2 воздушных петель, столбик без накида. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаем арку и в следующую арку из 6 петель столбик без накида. 2 раппорта провязали. Так, вяжем до конца ряда и встречаемся. Итак, подошли к другому краю, обвязали.
первый ряд с этой стороны и доделываем до конца. Вяжем второй ряд, последний ряд нашего бордюра тесьмы. Так, 1 воздушная петля подъема, развернулись мы в обратную сторону и вяжем в следующую арку 4 столбика без накида. Делаем обвязку 1, 2, 3, 4. Переходим к следующей арке из 5 воздушных и в нее провязываем, делаем поплотнее, столбики укладываем. Сначала 3 столбика без накида, 1, 2, 3, 4 воздушные петли, 1, 2, 3, 4, и в эту же арку еще 3 столбика без накида. В этом ряду у нас все столбики без накида. Вот такая петелечка из 4 воздушных. Переходим к следующей арочке и в нее провязываем 3 столбика без накида, 4 воздушные и еще 3 столбика без накида в эту же арку. Далее следующую арку провязываем столбик без накида. И здесь у нас будет 3 пико из 3 воздушных. Итак, делаем 3 воздушные петли, 1, 2, 3, столбик соединительный, в последний столбик без накида. Столбик без накида в арку, в эту же. Снова пико, 3 воздушные, 1, 2, 3, соединяем в столбик, в последний. Столбик без накида в эту же арку. И третий раз, 1, 2, 3, соединяем. И столбик без накида в эту же арку. Вот такой гребешок из 3 пико. Переходим к следующей арке. В нее вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3, 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. И еще 3 столбика без накида в эту же арку. И в следующую арку такая же комбинация: 3 столбика без накида, 4 воздушные, 1, 2, 3, 4 и еще 3 столбика без накида сюда же в эту арку. Давайте посмотрим, что у нас получается. Итак, здесь у нас 4 столбика, далее 3 столбика, петелька, 3 столбика, 3 столбика, петелька, 3 столбика. Здесь гребешок из 3 пико и 2 арочки повторяет вот эти первые 2 арочки. Провязали. Далее в следующую арку. Теперь у нас идет повтор раппорта. 4 столбика без накида. Давайте раз еще вместе провяжем. В следующую арку 3 столбика без накида, 4 воздушные петли, 3 столбика без накида сюда же. В следующую арку также 3 столбика, 4 воздушные и еще 3 столбика без накида сюда же в эту арку. На следующей арочке будем делать гребешок.
столбик без накида. Далее 3 воздушные, 1, 2, 3, соединяем, 1 пико готово, столбик без накида в арку. Делаем второе пико, 1, 2, 3, соединяем, так, подцепить надо, туго вяжу, столбик без накида. И третье пико, 1, 2, 3, соединяем, столбик без накида. Вот гребешок готов. Переходим к следующей арке и в нее вяжем 3 столбика без накида, 4 воздушные, 3 столбика. И в следующую арку также 3 столбика без накида, 4 воздушные и еще 3 столбика без накида сюда же в эту арку. Так, в следующую арку 4 столбика без накида. Так, продолжаем вязать самостоятельно. Потом отутюживаем с паром. Ну, вот такая красивая кайма у нас с вами получилась. Осталось только пристрочить к краю полотенца, сделать строчку аккуратненько. И наше изделие будет готово. Если вам понравилось это видео, ставьте большой пальчик вверх. Не забывайте подписываться на мой канал. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек и до новых встреч!